Рядом с датчиком детонации есть двойной такой разъем. Это подогрев датчиков кислорода. И сигнальный провод датчиков кислорода. Их можно сразу разомкнуть, перепутать их тоже нельзя. Лямбды также точно должны быть слева вправо одинаковые. Будут разные, будет та же срань, что и с датчиками детонации. Одна сторона работает так, другая так. Что не забываем, блок V6. И каждая голова синхронизируется по-своему. Поэтому у них должно быть все максимально одинаково, как, грубо говоря, правая и левая рука.